на этой сцене, потому что я, в принципе, бездарь, да, стою, люди аплодируют. Даже не солист, зато ведущий. Классно. Вот, в общем, что сегодня происходит? Все знают, что сегодня происходит? Владимир, знаешь? Вообще не в курсе, то есть ты на что сюда шел? Еду обещали, замечательно. Кто еще ждал еду? Обломитесь. Ребят, сегодня у нас замечательный концерт. Да, это первый якутский, я рад вас приветствовать на нем. Он называется... Как он называется сейчас? Симфорок. Причем это первое явление, когда, знаете, сочетаются два таких классных понятия. Рок-музыка и симфонический оркестр. Вот, первые у нас были замечательные ребята, они сейчас продолжат. Это ансамбль виолончелистов филармонии Якутии. Аплодисменты. Я еще заметил, что в зале вот есть иностранцы, прошу прощения. Знаете, вот очень мало места тут прям. Я не забоюсь хоть задеть лишний раз. В общем, я заметил, что в зале есть иностранцы. Это так? Поаплодируйте те, кто не понимает, что я говорю. Да, я еще понял из речи, наверное, я буду правильно бонжур. Классно. Я в теме. Круассан. Бонавит. Все. Наполеон. Все, на этом знания французского у меня закончились, да, друзья? Так вот, одна из самых известных мировых групп, исполняющих металл на виолончелях, это финский коллектив Апокалиптика, который является большими поклонниками тяжелой музыки, а в особенности группы Металлика. И сейчас для вас этот замечательный ансамбль виолончелистов филармонии Якутии исполнит Металлику Creeping Death. Я просто так не терял время. Друзья иностранцы, сова. Вы, наверное, смотрите и думаете, ну, ведущий так, комси, комса, да? Но я хочу сказать, я рад, что вы приехали к нам. Я жатем. Вот. Все. Ну, когда я уйду, я еще подвину обязательно пару
пару каких-нибудь словечек. Вот, а сейчас. Один из самых знаменитых культовых композиций рок-музыки сегодня будут представлены для вас в новом звучании в исполнении симфонического оркестра филармонии Якутии «Симфоника Арктика». Под руководством дирижера Павла Васьковского, друзья, здесь надо прямо аплодировать, надо оценить. С нашей арктической симфоникой сегодня сыграет выдающаяся соло-гитаристы Якутска, как уже известные и признанные виртуозы, так и молодые яркие таланты. Вот, серьезно, сегодня будет прям очень много экспериментов. Я сам был в шоке, когда сюда пришел, потому что ребята, которых я обычно видел на рок-концертах, просто прям, знаете, играющих тяжелую музыку, здесь вместе с симфоническим оркестром выдают такие замечательные и ласкающие мой нежный слух вещи. Вот, поэтому вам обязательно это понравится, тебе точно. Слушай, ты так выделяешься прям. Кто не видит, на первом ряду сидит замечательный молодой человек. Можете мне позавидовать, потому что я... Да, встань! Вот, яркий представитель рок-культуры города Якутска. Что? Ветеран? Кто-то тебя в первый ряд посадили. Сразу посадили. Я смотрю рядом, как вот такие взрослые люди, потом ты торчишь, а взрослые люди пошли, взрослые люди. Да ладно. О! Я думаю, что за бабушка? Это ты, привет. Пока у нас перезаряжается... А вы, наверное, думаете, что себе позволяет этот ведущий, да? Что за наглый тип? Мы тут пришли музыку слушать, а он фигню какую-то несет, да? Так вот, это рок-музыка, для меня это хулиганство, поэтому я хулиганю здесь, и живите с этим как хотите. Знаете, а пока заряжается оркестр, разрешите поделиться с вами еще одним очень крутым событием. Дело в том, что 23 июля пройдет самый крупный рок-фестиваль Якутии. Sounds of Sakha. Кто в курсе? Вот именно. Хотел еще спросить, друзья французы, вы остаетесь до 23 июля здесь? Остаются они, нет? Нет? Есть представитель кто-нибудь, кто понимает меня? Или вы сами как-то напрягли сюда вообще? О, что-то движуха. В общем, если вас здесь не будет, вы такое упустили. Вот, поэтому сейчас пока послушайте. Так вот, классное будет мероприятие. И помимо насыщенной музыкальной развлекательной программы, ожидается выступление двух хедлайнеров. Если вы их знаете, то аплодируйте. Animal Jazz и группа Geneer. Организаторы этого магазина игровых приставок и аксессуаров Аркада. И также концертное агентство Анна Домини. Анна Домини тут надо прям очень аплодировать, честно. Вот, и знаете, билеты очень крутые, они начали делать билеты на свой концерт. И это очень крутой билет, потому что я никогда не видел настолько крутой билет. Смотрите, вот он, кто не знает, это билет вот на Open Air. И сейчас я его разыграю, один билет. Кто-нибудь хочет на концерт на халяву? Я даже уверен, сейчас люди, которые даже не знают, что такое рок-музыка, просто халява. Да, давай сюда. Так вот, все максимально просто. Мне нужно 3 человека вот на ступеньке. Вот 3 человека буквально. Воу! God damn, привет. Все, на ступеньку, на вторую давай. Посмотри людям в лицо. Смотри. Ты сейчас с ним будешь бороться. И еще один человечек. 4, пускай будет 4. А нет, ты, ну ладно, ладно. Да, посмотрите, вот эти сейчас 4 смельчака будут бороться за замечательный билет. Все, что надо делать, максимально просто камень, ножницы, бумага. Ты умеешь играть? Да? Ну, иди сюда. Иди сюда. Умеешь играть на виолончели? Ну так, на всякий пожарный. Давайте на счет 3 скидываем. Возьми кулачок. Вот так сделай. Итак, 1, 2, 3, потом показываешь что-то, понял? Не важно что, покажи, я пойму, если что-то увидел, давай. Давай. 1, 2, 3. Ну, замечательно. Угу. Давайте еще раз. 1, 2, 3. Еще раз. Давай. 1, 2, 3. Так, подожди, вы вдвоем остаетесь. Вы вдвоем? Спасибо тебе, малой. Когда-нибудь ты вырастешь до рок-музыки. Ты любишь рок-музыку? Я не понимаю, что происходит. Я пришел сами видите. Вот. Ладно, стой со мной, короче, сейчас будешь мне помогать. Давайте, все, у нас финальный раунд. Пошли. 1, 2, 3. Ты выиграл. Молодец. Поздравляю, вот он получает классненький билет.
На самом высока, друзья. Все, придешь точно? Точно придешь? Малого прихватишь? Хотя бы до родителей доведи его, пожалуйста. Вот ты бессовестный. Ты получил билет, сейчас с концерта уйдет, наверное. Только за этим он пришел, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Вау. Все готовы, да, уже? Здорово. Слушайте, классно. Познакомьтесь, мой соведущий. Как тебя зовут? Как? Дмитрий, друзья, аплодисменты. Кстати, на фестивале Sounds of Saha будут участвовать также гитаристы, которые будут выступать сегодня здесь. Да. Друзья, Led Zeppelin — это великая британская рок-группа, образованная в 1968 году, благодаря тяжелому блюз-роковому звучанию, основанному на гитарных партиях. Led Zeppelin часто называют... Дима? Так и... Чё? Слушай, я как будто сам их печатаю, да? Я даже не организатор. Дай билет, хорошо? Сколько он стоит, этот билет? Давайте я куплю ему этот билет. Так вот, Led Zeppelin, друзья. Попури. Рок-н-ролл, кашемир, Stairway to Heaven. Аплодисменты! Симфонический оркестр под руководством дирижера Павла Васьковского. Друзья, аплодисменты встречаем.
Кто-нибудь знает, кто это? Поаплодируйте, кто знает, кто такой Гэри Мур. Только честно теперь. Так вот, кто не знает, Гэри Мур – один из наиболее известных и любимых слушателями рок-гитаристов. Его плодотворная творческая карьера насчитывает более 30 лет. Ты столько даже не прожил, представь. Участник нескольких знаменитых рок-бендов, с которыми он работал в 70-е, Мур предпочитаем прежде всего как солист. Его имя стало поистине бренд-неймом, а исполнительская манера остается абсолютно узнаваемой и неподражаемой, независимо от того, играет ли мэтр хард-рок, металл, романтичные баллады или столь излюбленный им блюз. Гэри Мур, The Loner, исполняет симфонический оркестр филармонии Якутии «Симфоника Артика», солист Виталий Власов. Виталий Власов, друзья! Давайте встретимся!
Ода к радости. Ода написана в 1785 году Фридрихом Шиллером для Дрезденской масонской ложи. Ода была переработана в 1793 году. Впоследствии не раз перелагалась на музыку разными композиторами. Наиболее известна музыка, сочиненная к этой оде в 1823 году Бетховеном и вошедшая в состав знаменитой 9-й симфонии. С 1993 года она была принята в качестве официального гимна Европейского Союза. Людвиг ван Бетховен, Ода к радости из симфонии номер 9. Солист Виталий Власов.
Давайте еще раз проводим аплодисменты. Виталий Власов. Мне очень нравится, как музыканты, которые играют на гитаре, делают. Почему ведущий, который так же не будет делать? Европа. А? У кого какие ассоциации? Поаплодируйте те, кто подумал про местный клуб. Давайте, ну честно, давайте, поаплодируйте. А кто подумал про шведскую группу Европа? Так вот, шведская группа Европа стала популярной в 80-х после, просто, знаете, колоссально успешного выпуска третьего их альбома The Final Countdown. И сейчас одноименную композицию мы с вами услышим. Европа The Final Countdown. Знаете, очень сложно сидеть на месте, я не знаю, как вы держались все это время. Просто там за кулисами такой трэш творился, просто когда я это слышу, прям. Выдержит ли моя музыка проверку временем?
Мне на это плевать. Меня тогда уже здесь не будет, чтобы переживать по этому поводу. Через 20 лет я буду мертвым, дорогие мои. Говорил в интервью Фредди Меркьюри. Группа Queen, Who Wants to Live Forever.
Стив Vai не нуждается в представлении. Так у меня написано. Все знают, кто такой Стив Vai? А? Нет, я знал, просто я смотрю вот на этого мальчика Диму, мне кажется, он вообще не понимает, что происходит. Он на смешарики пришел? Да? Так вот, Стив Vai — это икона гитарной музыки и успешный инструменталист и соло-артист. Один из самых инновационных музыкантов наших дней. Обладатель массы громких титулов, друг и ученик Джо Сатриани, участник Фрэнк Заппа Групп, исполнитель роли и партии дьявольского гитариста и главного героя в культовом кинофильме Crossroads. Это все о нем. Стив Vai, For the Love of God. Но между прочим, я планировал. А? Ребят, у вас было такое, что вы пытаетесь что-то подключить и не знаете, куда дели свой провод? У вас есть коты, которые грызут все, что видят? Есть? Кто сказал есть? Вот. А почему такая счастливая? Я не думаю, что если у тебя есть кот, это означает, что надо прям радоваться. Понимаешь? Просто у меня тоже есть кот, он ужасен. Он ужасен, ему уже, так мне было 8 лет, когда он появился, ему уже 16. Но ему приходилось, я вырос на этой музыке. На этой, которую я, кстати, не понимаю, там некоторые вещи, но да. Вот дальше будет прям вообще, вау, прям то, что вот вся моя молодость. Иду я как-то к ДК Кулаковскому, да, смотрю, как много иностранцев. А как дела у вас? Сова? Нормально все? Точно? Я вас не слышу, давайте погромче. Скажите им, что прям покричали. У-у-у! Ага, вот так, значит, да? То есть будете так бастовать против меня. Он ушел когда в параллель, знаешь. Готов? А где? Первый раз, когда я познакомился с рок-музыкой, я был немножко в шоке. Да. Нет, сегодня-то нет. Ладно, Дима, ты как соведущий, ты должен мне помочь. Друзья, Павел Васьковский. И сразу музыка заиграла, мне кажется, в этом прям не догонюха. Сейчас, давай проверим. Павел Васьковский. С опозданием. Да. Знаете, мне вообще очень классно то, что я уже второй раз веду концерты в филармонии Якутии. Это все так здорово, потому что люди реагируют очень странно. Первый у нас вообще был классический. Это ладно, сейчас рок-музыка, я еще как бы хоть как-то сюда привязался. Да? В прошлый раз я вообще приходил, все такие пришли, знаете, такие взрослые ребята. Сейчас будет у нас оркестр играть. И тут я выхожу, привет! И все такие, что? Куда мы вообще пришли? Потом выходили еще. Нет, ладно, музыка классная, но вот этот ведущий, да? Просто зачем, брат? Там он читает сценарий, где написано о таких высоких материях, а он такой... Икона гитарной музыки. Стив Vai, For the Love of God. Солист, самый быстрый парень Борис Трофимов.
учился очень быстро. Да, молодец. Знаете, когда я слышу или вижу где-нибудь название вот следующей группы, чья композиция прозвучит, у меня сразу такие детские какие-то, такие приятные. Вот. Сейчас вы меня поймете. Все же знают, что такое, почему что? Кто такие Нирвана? Да? Да, мне кажется, вот мальчик Дима тоже в курсе. Дима, сейчас будет Нирвана. Smells like Teen Spirit, окей? Ты можешь танцевать. Нирвана, друзья. Признайтесь честно, у кого внутри такой дурацкий голос и подпевал? Кто подпевал? Сейчас, да, сейчас будет очень быстро. Этот парень вообще славится своей быстротой. Мэйлен, или Юрий Майлян. Один из лучших гитаристов России. Инструментальная композиция Мэйлена отличается яркостью образов, нестандартным гармоническим построением, индивидуальная манера исполнения с использованием оттенков восточного колорита делает его классным. А? Ну. Мэйлен, Гриф. Симфонический оркестр филармонии Якутии, симфоника Арктика, солист замечательный, неподражаемый, светлый парень. Когда я его встретил, у меня сразу прям, знаете, только лучшие воспоминания о нем. Давно не играл. Вот, брал перерыв, любит ездить на рыбалку. Знали бы вы, как он поет. Знаете, любит больше маршмеллоу, чем обычные зефирки. Да, свою первую любовь встретил в 3 года, говорит, что это была его тетя. Не любит собак, цвет волос ярко связан с тем, что он не очень уж... Ты уже свое начал играть? Взял гитару в первый раз в 4. Слышно, нормально? Классно? Погромче надо, да? Мне очень нравится, знаешь, вот это экспертное мнение. Типа из зала, чуть-чуть громче. Тихо, тихо, тихо. Еще громче, да? Нормально слышно? Нравится? Нравится тебе?
Да? Это классно, это такое общение прям. Вам нравится? А если так? Если я так стану, ребят. Всё. Друзья, солист Артем Паньков.
вы заметили, все видели лицо Артема Панькова, когда играл? Такое наслаждение. Симфоника Артика. Артем Паньков, друзья, поаплодируем. Первое отделение нашего замечательного концерта подошло к концу. Сейчас у нас есть 15 минут. Музыканты отдохнут. Вы тоже немножко походите, такие оп, полезно все. Да, и через 15 минут мы вернемся здесь все. Хорошо? Дим, не убегай, можешь посмотреть пока мультики. Так вот, мы начинаем второе отделение. И начать я хотелось бы, знаете, с композиции, которую все учили на гитаре. Ее абсолютно любой может сыграть. Есть варианты? Серьезно? Ты умеешь ее играть? Нет. А я умею. Вот хотя я вообще бездарь. Друзья, все готовы? Давайте, это же рок-концерт, давайте пошумим. Deep Purple. Smoke on the Water. Симфоника Артика. Дирижер Павел Васильковский. Нет? Паш. Дирижер Павел Васильковский. Это знаете, как Дед Мороз? Павел. Вот условия, да, дирижер? Не выйду, пока все меня не позовут. Павел Васильковский, дирижер очень крутых ребят. Павел, какая футболка. Симфоника Артика, дирижер Павел Васильковский. Smoke on the Water.
Шестые международные спортивные игры «Дети Азии» стартуют уже через 6 дней. И все мы с улыбкой и замиранием сердца ждем это великолепное событие, да? Все ждут? Вот так, значит, да? Вот, спасибо. Да, Димон там сидит. Спасибо. И вот, в честь участников и будущих чемпионов звучит следующая композиция. Повторяю свой вопрос. Дети Азии ждем, да? Сразу. Знаете, среди наших солистов есть молодой, но уже очень известный в музыкальной среде гитарист, который мастерски импровизирует и сочиняет собственную музыку. Это надо, знаете, как-то отметить. Хотя бы аплодисменты. Мичиу Микумянов. Scream Inside My Mind. Между прочим, под псевдонимом Мичмека, правильно? Мичмека? Да, есть. Вот Мичмека. И у него уже есть альбом, EP в iTunes. Можете сейчас прийти домой и купить.
Вы понимаете, насколько это круто? Павел Васьковский, у вас есть альбом в iTunes? В проекте. Только в проекте. Уже есть EP. Называется он Beating Stone. А реально я прям могу сейчас найти, прямо скачать, да? Серьезно? Сколько стоит альбом? Не iPhone, а альбом. А кто-нибудь скачивал уже, возможно? Нет? Да, кстати. Нет, кто-нибудь скачивал Мичмека? Кто-нибудь слушал до этого? Серьезно? О, сестра? Жена? Нет? Все, готово, да, уже? Мичил Мыкумянов. Scream Inside My Mind. Солисты Мичил Мыкумянов и Георгий Степанов.
симфонического оркестра. Ячмека. Это очень круто, это авторская, понимаете, авторская работа. iTunes, Ячмека, Единстоун. Домой придем и сразу скачаем, да? Нет, я реально посмотрю, круто, наверное, я скачаю. Обещаю. Спасибо большое. Вы крутые. О, какой милашка. Знаете, из-за бешеной популярности вот следующей композиции, которая здесь прозвучит, на нее было сделано очень много каверов. Их делает Deep Purple вместе с Kiss, да, и Апокалиптика, и даже венский хор мальчиков. И в этом почетном списке теперь и наш оркестр Симфоника Артика. Понимаете, что за песня? Metallica, Nothing Else Matters.
Помните, я рассказывал про Гэри Мура? Все помнят? Точно помните? Поаплодируйте, кто помнит. У вас отличная память. Дело в том, что Still Got the Blues. Студийный альбом ирландского гитариста и певца Гэри Мура. Еще раз. Still Got the Blues. Студийный альбом ирландского гитариста и певца Гэри Мура, изданный в 1990 году, а также одноименная песня с этого альбома, ставшая самой известной в России песней Гэри. Гэри Мур, Still Got the Blues. Солист, гитара и вокал. Wow. Василий Дичковский. Раз, два, здравствуйте. Used to be so easy to give my heart away. I found there a hard way that the price you have to pay. I found that love was no friend of mine. I should have known time after time. So long, it was so long ago, but I've still got the blues for you. Used to be so easy fall in love again. I found there a hard way. It's a road that leads to pain. I found that love was more than just a game, playing to win, but you lose just the same. So long, it was so long ago, but I've still got the blues for you. So many years since I've seen your face. You will my heart as an empty space used to be. So long, it was so long ago, but I've still got the blues for you. While the days come and go, there is one thing I know: I'm still got the blues.
Василий просит. Спасибо. А? Нравится? Кстати, следующий блок, он особенный. Да, мы его прозвали «Симфония кино». Да. Прозвучат 4 очень классные композиции. Я даже влазить не хочу, они будут идти подряд. Чтобы вы сами сидели, узнавали, кто-то подпевал, наслаждался, просто получал удовольствие и радовался, что замечательный оркестр «Симфоника Артика» с дирижером Павлом Московским все-таки сделали это. Итак, «Симфония кино».
Честно, да, я как только услышал начало блока, у меня прям мурашки по коже пошли. У кого так же было, а? Это было очень круто, серьезно. Оркестр «Симфоника Арктика», гитара Сергей Донской. Thunderstruck. Песня знаменитой австралийской хард-рок группы AC/DC. Согласно легенде, песня была написана бессменным соло-гитаристом и автором песен группы Ангусом Янгом, когда в самолете, на борту которого он находился, ударила молния. Сам же Ангус Янг прокомментировал замысел песни так. AC/DC равно мощь. Это основная идея. AC/DC, Thunderstruck, солист, вокал, гитара, замечательная прическа, отличный муж. Максим Павлов. Thunderstruck. Дирижер Павел Васьковский.
Знаете, вам еще повезло, я рядом стою. Знаете, какой жар идет просто. В общем, знаете, здесь присутствует замечательный человек, и я хотел бы дать ему слово. Его зовут Андрей Дюдюкин. Добрый вечер всем. Вы знаете, мы все такие разные, и мы все, каждый кто-то куда-то движется, идет по своей дороге жизни. Но вот если совершенно разных людей собрать в одну точку в одно время, то всегда происходит какой-то эффект вот взрыва, высокого давления, слияния. И, наверное, именно так рождаются алмазы. И вот сегодня я хотел бы всех поблагодарить, всех участников этого проекта, которые именно сегодня в этот зал донесли нам свой свет и свой огонь. Спасибо всем большое. Спасибо всем. И, конечно же, музыка должна объединять людей.
И люди в музыке всегда должны находить для себя что-то новое. А как известно, новое — это хорошо забытое старое. И поэтому в завершении концерта мы хотим возвратиться к тому, что стало уже классикой. К временам, лично моей юности. И во времена моей юности у нас не было ни телефонов, ни гаджетов. И мы делали просто вот так вот. Led Zeppelin, Stairway to Heaven, солисты. Андрей Дидюкин. Если у вас есть зажигалки, то вы сейчас спалите, что курили. Давайте достанем гаджеты, включим фонарики. Давайте покажем, что есть фонарики на телефонах, а то Максим, наверное, не знает, да? Помимо замечательной прически Максима, да, у него еще есть, знаете, в шкатулке своих каверов Led Zeppelin, Stairway to Heaven, солисты Максим Павлов и Кирилл Третьяков. Давайте, все доставайте. Знаете, как классно отсюда это выглядит? Воу. Нравится? Скажи, что нравится. Мне очень нравится. Порадуйте. There's a lady who shares all that glitters is gold, and she's buying the stairway to heaven. When she gets there, she knows if the star is all opposed, with the world she can get what she came for. When she's buying the stairway to heaven, there's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In the tree by the brook, that the songbird who sings, sometimes all of our thoughts are misgiven. There's a feeling I get when I look to the west, and my spirit is crying for leaving. Then the thoughts I have seen bring the smoke through the trees, and the voices of those who still looking. Makes me wonder. Really makes me wonder. And it's whispered
soon. If we all call the tune, then the Piper will lead us to reason, and a new day will dawn for those who stand alone, and the forest will echo with laughter. You don't know, it's just a sprinkling for a May Queen. Yes, there are two paths you can go by, but in the wrong road, there's still time to change the road you're on. Really makes me wonder. Did you know your stairway lies on your whispering way? And she's buying the stairway to heaven.
Круто, да? Давайте подытожим. Давайте подытожим. На бис? На бис? На бис? Не слышу, на бис? Друзья, вернемся. Есть замечательная песня Led Zeppelin, если слышали вдруг, да? Stairway to Heaven. Солисты. Небезызвестный Максим Павлов и Кирилл Третьяков. Дирижер Павел Васьков. На бис. Все? Давай так сделаем. Моя попытка номер 3. Я объявлю всех тех людей, без которых бы этот концерт не состоялся. Ритм-гитара Сергей Донской. Бас-гитара Александр Ефимов. Ударные Сергей Яровенко. Наши замечательные солисты Виталий Власов, Борис Трофимов, Артем Паньков, Михаил Никумянов, Георгий Степанов, Василий Дичковский, Максим Павлов, Кирилл Третьяков, симфонический оркестр Симфоника Арктика, простой ведущий тениска и дирижер Павел Васьковский. Led Zeppelin, Stairway to Heaven. Да? Серьезно? Нет, никто не уходит. Так, Артем Паньков, я, конечно, все понимаю. Можно остаться, да? Устанавливал ты дольше, чем убегаешь. Очень сегодня хороший, веселый зритель, просто потрясающе приятно работать в оркестре. Такой концерт в нашей республике с симфоническим оркестром, что было так масштабно, это впервые у нас. Цикл таких интересных проектов, концертов. До этого у нас был проект «Музыка кино», мы играли с симфоническим оркестром. Многие были на этом концерте. Ну и, конечно, давайте еще раз поаплодируем наших артистов, оркестров, всех. Я думаю, вы нас поддержите, здесь будет просто бомба. Группа крови, стой. Группа кино. Группа крови.
Сейчас, Павел, вы должны были разбежаться и в толпу так прыгать. Спасибо за все! Друзья, спасибо большое, что пришли. Слушайте рок. Приходите на концерты филармонии. А 23-го приходите на Sounds of Sakai. Магазин Аркада и Анатомии. Спасибо всем большое!